Приветствую. Как говорят в Одессе, спасибо, не дождетесь. Меня зовут Артем, я доничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут я... Ну, я здесь задаю вопрос обычно, кто виноват, Россия или Украина в войне? Кто виноват? Да. Сложный вопрос, неоднозначный. Ответа, наверное, вам никто не даст. Хорошо, тогда такой э, вопрос на аналогию. Э, когда нацистская Германия напала на Советский Союз, кто был виноват? Кто был виноват? Да. Вопрос а, в смысле, в смысле некорректно? Нацистская Германия напала на Советский Союз. Кто виноват? Нацистская Германия или Советский Союз? Значит, а, Нацистская пустын. Германия подпитывала свои, свои интересы и ради а, удовлетворения своих интересов напала на, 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 на а, Советский, Советский Союз. Союз. Ну так кто и виноват? Что, что он... Да никто не, не виноват. Виноват? Виноват кто? Виноват кто? кто а, преследовал какие-то свои интересы и ради этого развязал войну. Но только вы начинаете с конца. Великая Отечественная война, да, так сказать, это продолжение Второй мировой. Второй мировой. Потому что это искусственно придуманный, скажем так, термин для того, чтобы завуалировать участие Советского Союза во Второй мировой войне на стороне союзника Германии с 39 по 41 год. Подождите. <сcur> что же? Мы... Пакт, мы... Пакт, мы... Пакт, Молотова Риббентропа, раздел мы... Польши, захват части Финляндии, стран Балтии. И там еще нескольких частей стран. Что такое? Что, что? Вы смотрите, <как> вот вы все перемешали в одну кучу. Это все, это все все по, по пакту молотова риббентропа по секретному протоколу его. Да ну! Да ну! Раздел сфер влияния в Европе. Да ну! То есть часть Финляндии на момент 40-го года, когда Россия, Россия и СССР объявили войну в Финляндии, Финляндия на всякий случай являлась союзником Германии. Финляндия стала союзником гитлеровской Германии несколько позже, насколько я помню. А до этого она была нейтральная. Она после Северной войны стала союзником Германии. Потому что сначала Советский Союз отхватил часть, часть Финляндии. И благодар... Молотова, тропов, это не имеет, имеет. А потом, имеет, потому что сферы влияния, как раз в сферы влияния Советский Союз включал и Финляндию. А в части касаемо Польши, в части касаемо, касаемо Польши, то что? Да, если очень сильно почитайте историю, исторический факт, да, то есть именно, именно Польша, Германия хотели напасть на, на, на Сейчас как называется Восточная Украина и отводить себе земли Восточной. Украины. Где там, где вы подтвержда... подтверждающий документ любой, где Польша с Германией хотела напасть на Восточные земли Украины? Есть какой-то а, документ да, или да, ваш бла-бла-бла? В, в, в данном случае такого государства в Украины не, не было. было. была государство Советского Союза. Союз. Ну так да, вы сами так сказали на восточные части Украины. Вы да, сами так сказали. Я По я говорю, я поэтому я повторю. Так это есть подтверждение, я есть какой-то документ, этом, который подтверждает это, или это ваша бла-бла-бла? Нет, так, не бла-бла-бла. Так документ, благо, пожалуйста. Документ, пожалуйста. Документ Документы какой? какой -то документ. Того, факты, без факты, факты без, подтверждения это не факты. Это называется мое личное мнение, которое является пустым звуком. Но ну, это вот то же самое, что, что вы домичане говорите о том, вы, что живя в Киеве, да? Говорите о том, что это Россия бомбила ваш родной город и я, не сказал, что Россия бомбила мой родной город. Я сказал, что Россия захватила мой родной город. В четырнадцатом году. Прямо Прямо в войсках. То есть, и вот захватили. Хотите, я вам отвечу вашим словам. У вас есть какой-то документ о том, что мы захватили? Есть. Какой? Элементарная вещь. Сейчас, секундочку. Uh, есть подтверждение о том, что uh, в 2014 году uh, более 4000 uh, российских военнослужащих, 8, 8 БТГРов, uh, были 104, части 104 десанта штурмового полка, 76-й штурмовой дивизии, 19-й отдельной мотострелковой бригады, 64-го полка, закройте рот, полка морской пехоты Северного флота, 98-й воздушно-десантной дивизии, 240 7-й десанта штурмового полка, 7 десантно-штурмовой дивизии. Кроме того, на Донецком направлении было зафиксировано 4 группы в составе 331-го парашютно-десантного полка, 98-й воздушно-десантной дивизии, 19-й отдельной мотострелковой бригады, 8-й отдельной мотострелковой бригады, 31-й и 56-й отдельных десанта штурмовых бригад. Это было в конце августа. До этого вы использовали гибридный вариант, то есть вы якобы, якобы уволившихся добровольцев, хотя известно, как в Луган заходили колонны российской техники с российскими военными. Это все есть. Есть огромные расследования, ассинт-групп, которые все это подтверждают. Есть Минская декларация, Люксембургская декларация ОБСЕ и еще одна декларация ОБСЕ, которые которая прямо указывает, Призывает Россию вывести свои вооруженные формирования. Это все есть. Прямо. прямо. прямо вооруженные формирования. Да, прямо вооруженные формирования Российской Федерации. Призывает Россию вывести вооруженные формирования Российской Федерации. С территории Донецкой и Луганской области. Давайте Румынию вывести э, войска из Молдавии из и, и, и будем бундури... перечислим подразделения, которое, которое находится в Молдавии. Есть, есть документально Румы подтвержденные да? факты. <свят> <свят> есть, есть документально подтвержденные акты, что без согласия Украины выводили свои вооруженные войска. Это называется агрессия и оккупация. Поэтому не надо мне сейчас там за Румынию с Молдавией не надо мне рассказывать. Если какие-то румынские подразделения находятся на территории Молдав... Молдовы, а не Молдавии, то они находятся с согласия правительства Молдовы, если они там есть. Я не знаю, я не интересовался. А вот никакого согласия с украинской стороны ни в Крыму, ни в Донецке, Луганске не было о том, что вы, вы имеете право там передвигаться по нашим территориям без нашего согласия. Поэтому не надо рассказывать вот сказку. Всем спасибо за данный подарок. Он в нашем подразделении будет приносить пользу. А, Врага мы должны видеть всегда. В любое время суток. И в любую погоду. А, и вот данный подарок, это не просто полезность. Это ускоряет нашу победу. Спасибо вам. Разум до перемоги. Дал мне простой, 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 простой. простой почему тогда спустя 6 лет, лет? Донецк ну, да, и сказал, они хотели раньше, раньше. Э, по-моему, в 2018 или 2019, 2019, 2019, не было. боюсь я ошибиться. Ну, они хотели раньше провести, провести. референдум и, и войти в сам Рефер, референдум, референдум, это процедура, которая происходит согласно закону. Согласно какому закону какие-то типа референдумы должны были провести? Кстати, у меня знакомые из Молдовы, они говорят о том, что нету никаких румынских подразделений на территории Молдовы. Ой? Значит, вы брешете. Почему нет? Значит, вы брешете. Вас, вас, международные, вас международные организации уличили, вас расследователи уличили, поэтому не рассказывайте сказку. Какие международные организации? Парламентская ассамблея ОБСЕ, которая была как раз согласие России, являлась наблюдателем и посредником в конфликте между Россией и Украиной. То есть вот эти Минские соглашения, если вы не знаете. ОБСЕ. То, Мин, так, Мин, так, Мин Мин так, ОБСЕ. Посредником было ОБСЕ. Вот эта организация, это организация ОБСЕ, ОБСЕ, которая. которая, которая это, это миссия, миссия была ОБСЕ, ОБСЕ, да? Не да, миссия. Они, э, посредником нет, была не миссия. Мы... Миссия это одна, одно из подразделений но, этой организации. На территории, на территории Донецкой Луганской, Луганской республики. И... Не республика а областей. Да. Значит, Значит, на сегодняшний день, на тот момент. момент и на тот момент, вели. и на сегодняшний момент это Донецкая, Донецкая Луганская область Украины по всем международным договорам. И даже Россия по, по международным договорам э, признавала это. это. Поэтому ваше вот это, то, что вы вписали себе на в Конституцию, является профанацией. Потому что международное право ну, превалирует... Превели, вели, международное да? право привалирует международное право превалирует над внутренним правом. И вы знаете, если вы попадаете вы на мою территорию, украинец. то вы должны вот придерживаться украинец. международного права относительно моей территории. Вы почему-то украинцы. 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 А -а -а. Хорошо, Хорошо, украинцы. Как скажешь? Значит, вы украинцы. Значит, почему-то почему хотите слушать только себя. себя. Потому что вы несете чушь. По вы несете по чушь. Ага. А я не, я не, я не люблю слушать чушь. И поэтому я имею право себе, я беру, даю себе право перебивать, когда человек начинает нести полную чушь, я его перебиваю. Ага. То есть это, это, чушь, чушь, по это чушь по вашему. Это чушь по международным, по международным договорам и чушь, чушь по международным соглашениям. Поэтому это чушь. А это вы... не мое мнение, это мнение международных организаций и мнение вот как раз государств подписывающих. ООН и, ООН и ОБСЕ. Россия является участником ОБСЕ, а значит она признает верховенство ОБСЕ. Вы, вы меня не слышите, Россия из ОБСЕ будет... Да? и это, это, Я это, вас это, расстрою, я, они это... входили обратно. Не, а сейчас я не я, Ну вы, я вы, же как это, проститутка, туда-сюда бегаете. Как старая проститутка, а -а -а. которая никому не нужна. А, -а, -а. А, -а, -а. А, -а, а вы уходите, из, вы уходите из ОБСЕ для того, чтобы Нет. якобы не подчиняться ОБСЕ, но на момент подписания договоров вы были в ОБСЕ, значит, вы принимали верховенство. А Люксембургская декларация и э, Минская декларация были, были приняты тогда, когда Россия была в ОБСЕ. Так что не надо, ля-ля. У -ля. вас президент. Это не Нормально, нет. Нормально, ну, нет? У нас нет. по. У нас... У нас президент э, теряет свою власть в момент, когда э, принимает присягу в новый президент. Так как у нас на данный момент из-за того, что у нас военное положение, по Конституции нельзя проводить выборы, соответственно, пока этот президент действует, как только мы сможем провести выборы и выбрать нового президента, новый президент принимает присягу и в тот же момент этот президент теряет свои полномочия все просто Отлично. Отлично. это все по конституции украины мне очень жалко но у нас вариантов нет если мы перестанем сопротивляться нас мы перестанем существовать а вот если вы уйдете тогда война прекратится Поэтому тут вариантов нет. Ладно, добра не желаю. Пошел нахер.